теплого починаємо по після матчу «Будівельник Рубас». Наші гості з Кривого Рогу – Дмитро Влєвбов, футболець та Валерій Пріханов, тренець. Перше слово на вцю. які твої влаження від цього матчу? У першу чергу хотів би поздравити нашу команду з перемогою, з другою перемогою підряд на виїзді. До цього у нас не вийшло взяти дві перемоги, ми настраювалися. Після дуже важкої гри в Черкасах, де ми повернулися в гру, знайшли сили сьогодні, мотивацию, только потому, что э, команда Будебельника достаточно титулованная, самая титулованная команда. Это самый большой мотиватор и раздражитель для игроков. И каждый хочет проявить себя и доказать, что достоин занимает место в команде. Поэтому был максимальный настрой. Сами видели, достаточно волнительная первая половина э, преобладало большое количество неподготовленных атак. Где-то мы не забили свободные броски свои. Так же самое, как и в удивлении, мы не дали свободную забить. Это была первая половина. Во второй половине немножко раскрепостились, видно было, усталость в обоих команд, где-то принимали неправильные защитные действия, и поэтому были достаточно легких, много мячей. Благодарю нашу команду, что мы с характером выиграли два очка и укрепили свое место в турнире. Ну, могу сказать, что не просто все нам удалось. Мы испытываем сложность с По-прежнему может играть на подлинный нам не хватает маленьких. Я благодарен тем трем малышам, которые сегодня отбегали. Это Бояркин, Ковецкий и Джули. Они отдали все. Если бы не Серега, было бы послужище. Я вот к сожалению, пока э, нет результатов, что мы увлечем, и пока мы его не знаем, трогать мы его не а, еще не на своем уровне играет их, она у нас спадит. А, опять же, равноценно замены ему тоже нет. Но есть бойцовские качества, о которых я говорю третью Наконец-то мы стали биться на каждый мяч, наконец-то мы стали отдаваться полностью. И мне приятно, что э, вот этот командный дух, который у нас а, в начале сезона где-то может быть был не такой, как в прошлом году. То сейчас могу констатировать факт, мы вернулись э, к тому уровню, который был в прошлом году. Ребята друг за друга, ребята за команду, это приятно. А Всех болельщиков с победой. Э, времени мало. Если честно, подскажите, на, на кого мы попали э, ну, Здравствуйте, друзья. Давайте, как можно оценить результаты команды? Бипа, это, что думаете? А вы знаете, я думаю, что команда сейчас настолько ровная, что Бипа, которая вчера обыграла Запорожье, или Запорожье, в котором мы еле-еле зацепились на выезде, или Николаев. Я считаю, что команда все приблизительно одного уровня. И верхней четверки. Я не думаю, что верхняя четверка настолько сильно отличается от нижней. Я считаю, что у каждой команды есть возможность и наверняка желание попасть в финал четвертого. А я поддерживаю систему кубка, что кубок это и есть куб, игра на выбывание. Поэтому мне такая система больше импонирует. И э Финальная часть из, учитывая, что это финал четырех, они просто игры с разъездами. Я считаю, что это правильно, это интереснее зрителям, и это дополнительный стимул для того, чтобы в этом сезоне уже чего-то добиться. Однозначно и там, и там стоят максимальные задачи. Я рад, что мы потихонечку выбираемся вот из этой ямки, которая у нас была психологическая после поражения дома Черкаса. И однозначно ищем позицию большую. Ищем, то есть пока у нас на пока. Поэтому, если там американцы слушают, то я, я, готов рассмотреть это уже. Артур, да здорово, если ты Артур, как можешь подниматься с Я он, он был... была нервная такая, вот. Единственное, что как бы, положительно для нас, мы боролись, не пустили руки до конца, сражались, и было видно, что ребята хотели победить. Вот промазали очень много бросков, и открытых в том числе. Но это игра, так и бывает. Поэтому будем мы работать над своими ошибками, разбирать. Еще раз скажу, молодцы ребята, провели характер и до конца, до конца было. Что можно сказать по своей травме? Я прохожу обследование, как бы предварительный диагноз где-то на пару недель я выпал, я так думаю. Но окончательно, как могут будет в понедельник. Да, пусть Креша вот это на уже. Спасибо. Евгений Викторович, на тоже нога. Еще можете сказать, чего мы не встречали в вопрос, да. Были всю игру в роли догоняющих. 39 и 30 секунд, грубо говоря, были вроде догоняющих. Традиционно провели на лучшую четвертую четверть из всех предыдущих. Что не хватило? Реализация, я думаю, что реализация ужасающая реализация. 13-0 после первой половины исполнения трехочковых бросков. Это наш козырь. Мы были в одних из лидеров, если не лидеры по трехочковым, до этой игры. И если вы посмотрите, это многие Претензий к игрокам нету, потому что это были свободные броски. практически 70 или 80 процентов это было свободных бросков. И плохая реализация штрафных, плохая реализация из-под есть... Я думаю, что и игра дугата на сегодняшний день нельзя занести в актив. Очень много промахнулся тех бросков, которые не должны были промахиваться. Это не хватило. И традиционно опять еще раз могу повторить, да, опять 16 подборов на нашем счете. Тот показатель, с которым я борюсь уже в течение двух месяцев и не могу достучаться. До игроков в тренировочном процессе они меня понимают, как играть, соревнуются, кто выше прыгнет. Сегодня прыгнул выше тренировка. Пытание до тренера. Спасибо.